назад в будущее по-казахски. В Алматы состоялся закрытый предпоказ фильма в жанре for fun «Дочь Чингисхана в 21 веке». Режиссером комедии стал Ильхам Джалилов, который, кстати, признался, что это его первая киноработа. Фильм мы придумали еще в августе, в сентябре прошлого года, и с тех пор начали работу, подготовительную работу. Можно сказать, что почти год ушел у нас на этот фильм. Сам съемочный период начался у нас 9 мая, как раз на праздник Победы, и начался на Или и закончился в июле того года съемками в Париже. Как режиссер, это моя первая работа, дебютная, да. Я не жду того, что зрители там сделают какие-то скидки, что вот моя первая работа. Ну, я уверен в своей работе. Мне показалось, что все, что я хотел сделать, донести до зрителя, ну, как бы все получилось. Кинококтейль из разных эпох, приключений и путешествий во времени, смешанный с юмором, публике пришелся по душе. Но во время съемок были и свои сложности. Мы снимали в Алматы, в Астане и в Париже. Самые сложные съемки, ну, по мне, да и вообще, как бы, я думаю, режиссер меня поддержит в этом плане. Это были съемки в степи, в Или, на Или, скажем так. Вы знаете, это было очень сложно. Я не знаю, как это объяснить, но после первого съемочного дня у нас и массовка, и все актеры нереально заболели. Видимо, пыль, вот это все. То есть это сложные условия. Кажется, ой, ну что там такого отыграть роль? Ничего подобного. Это я вот как актриса, допустим, да, говорю. Это сложно. А вот работа над созданием образов для фильма, как оказалось, для некоторых была весьма легкой. Попробовал сделать своего Чингисхана. То есть Чингисхана не похожего, Чингисхана не злого, Чингисхана не завоевателя, а Чингисхана, который живет в своем ауле, у которого есть какие-то любимые занятия. Там у нас по фильму он там чуть ли не вышивает крестиком, у которого есть любимая дочь. Так что, в принципе, я больше, наверное, играл себя. А вот непослушную дочь великого правителя сыграла Акнету Рентай. Ее персонаж в фильме наделал много шума. Дочь Чингисхана, она воинственная, она открытая, честная, ищет правду, всегда стремится к чему-то, к такому, что нету в ее жизни. И в конце она этого и добивается, а потом понимает, что нельзя, не надо искать, надо разобраться в себе, то, что в тебе, и это она находит. Что ж, закрытый показ состоялся, зрители остались довольны. А сможет ли дочь Чингисхана вернуться домой после череды приключений и какой след она оставит в 21 веке, узнаете во всех кинотеатрах страны с 8 ноября.